Вчерашняя форелечка. Вот она. Жива и здорова. И атакует. Блин, была поклевка. Я ее прозевал. Блин, ну вот она, была поклевка и не взяла. Та же самая история, что и вчера. Вон она где. Вон она где стала. Блин, да. Вот она вчера была. 6-я. Небольшенькая. Я думаю, что вчера туп был. Какая мелочь, осторожно. Прошлась еще раз. Вот она. Ну, такая уж и мелочь. Ну, такая уж и мелочь. Красивая рыбка. Тихо, тихо, не брызгайся. Иди, иди. Давай. Опа, спасибо. Синенькая. Где-то рядышком синенькая клюет. Да, я вижу, что рыбка есть. Спасибо за подсказочку. Ну смотри, это зеленая. Я же думал, форелька. Хотел сказать, там не стоит. Ну, зеленая это да. Зеленая клюнута кем-то. Кто-то ее хватал. Вон ельчишки гуляют. Бульк.
Что-то собирает. Раз. Все видит, чувствует. Маленькая речка. Спасибо. Пока. Блин. Пошла. Была 12-й контакт. Сход. Что такое? Блин, хорошая отвинтилась. Шестнадцатый контактик. Оп. Спасибо. Чистое падение тогда. О, кататься начал. Даже не крупный.
речку сейчас вытащу. Ну, спасибо, речка, до свидания.